Это актуальное интервью в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. На сегодня, благодаря принятым мерам на федеральном и республиканском уровнях, Якутия сохраняет лидирующие позиции по рождаемости среди субъектов Дальневосточного федерального округа и входит в десятку регионов России с высоким уровнем рождаемости. Какие меры поддержки многодетных семей действуют в нашей республике? Тема разговора сегодня. Гостья в студии Айсена Матвеева, аналитик отдела внедрения и сопровождения услуг многофункционального центра предоставления государственных и муниципальных услуг Республики Саха-Якутия. Айсена Степановна, здравствуйте. Здравствуйте. Вот какая семья считается многодетной? Предлагаю вначале разобраться с этим вопросом. Многодетной семьей считаются семьи, в которых воспитывается, либо же родился третий и последующий ребенок, но мерами социальной поддержки могут воспользоваться семьи в случае, если старший ребенок достиг 18 лет, либо же до достижения старшего ребенка возраста 23 лет, в случае, если он обучается по очной форме обучения в образовательной организации. Угу. Ну вот какие меры поддержки вообще полагаются многодетным семьям? Многодетным семьям полагаются такие меры поддержки, как, например, удостоверение многодетной семьи, что подтверждает статус многодетности. И, соответственно, с этим удостоверением люди могут получать льготы, скидки при посещении каких-либо организаций. Также при рождении третьего ребенка предоставляется республиканский материнский капитал семья. В этом году сертификат стал 300 тысяч рублей. Им можно воспользоваться на различные, направить данные средства на различные направления. Также ежегодная денежная выплата для многодетных семей для приобретения комплекта школьной, спортивной одежды. А вот куда нужно обращаться, чтобы получать все эти меры поддержки? Граждане могут обратиться к нам в Центр «Мои документы» для подачи заявления. Также предусмотрена электронная подача заявления на портале госуслуги, либо же на региональном портале Е-Якутия. А вообще, вот какие преимущества обращения в Центр «Мои документы»? Почему стоит именно обращаться к вам? Ну, смотрите, граждане, если затрудняются с подачей документов, например, в электронной форме, могут непосредственно обращаться к нам. Могут предварительно записаться перед посещением Центра «Мои документы» через сайт наш, либо же через бот, телеграм-бот, либо же через региональный центр телефонного обслуживания. Ну вот мат-капитал семья, появились ли, может быть, какие-то новые направления распоряжения этим капиталом? 1 мая был подписан закон о внесении изменений в статью о республиканском материнском капитале. В этом году, получается, можно будет направить средства на получение каких-либо стоматологических услуг ребенком. Также в этом году было внедрено распоряжение данным сертификатом семья на именно приобретение земельного участка под индивидуальное жилое строительство по договору купли-продажи, если приобретали. То есть средства можно направить на приобретение участка, да? Да. А еще есть сумма 450 тысяч рублей на погашение ипотеки. Вот расскажите об этом. Это получается государственная поддержка для многодетных граждан для погашения ипотеки, но ее можно использовать только единожды. Данную выплату могут получить семьи, у которых с 1 октября 2019 года по 2030 год родился третий ребенок. Как минимум третий ребенок. За компенсацией они могут обратиться либо же в банк, в котором у них оформлен ипотечный кредит, либо же могут заявление подать электронно через госуслуги. Ну вот можно ли встать в очередь вообще на получение земельного участка в Центре «Мои документы»? Да, можно. Получается, у нас имеется сектор пользовательского сопровождения для граждан, где наши специалисты помогают с подачей заявления на госуслугах, на региональном портале Е-Якутия, получается, с подачей заявления, подтверждают учетную запись граждан, либо и восстанавливают их. Для постановки в очередь на земельный участок именно через портал, там имеются условия, что прописка должна быть на территории города Якутска в течение 5 лет. А в случае, если, например, гражданин прописан в муниципальном районе, в таком случае нужно с заявлением обращаться уже в администрацию муниципального района. Ну вот в прошлом году была введена новая услуга 200 тысяч рублей взамен земельного участка. Вот расскажите об этом подробнее, на что можно направить сумму и как ее получить.
Как раз-таки многодетные граждане, которые уже стоят в очереди на получение земельного участка, могут подать заявление на распоряжение 200 тысяч рублей, направив на улучшение каких-либо жилищных условий, например, место предоставления земельного участка. Ну, вот в учреждениях культуры, да, в музеях, в театрах, в кинотеатрах предоставляют ли скидку многодетным? Нужно ли подавать для этого заявление? Если у граждан уже имеется удостоверение многодетной семьи, либо же предоставлением свидетельств о рождении детей, в таком случае, да, могут получить скидки, льготы какие-либо при посещении различных организаций. Но рекомендую перед обращением в организацию желательно уточнить заранее, предоставляются ли такие скидки либо льготы. А как вообще много многодетных семей, да, обращается в Центр «Мои документы»? Есть какие-то данные, может, какую-то аналитику ведете? Для многодетных семей, например, у нас предоставляется бесплатная юридическая помощь, так как они входят в льготную категорию граждан. Либо же они, да, конечно, обращаются за подачей заявления, например, за единым пособием для детей ежемесячным, на распоряжение материнскими капиталами, на оформление данного сертификата семьи, потому что в заявительном порядке необходимо обращаться, либо же электронно подавать заявление. А вообще может, например, многодетная семья прийти к вам, да, и в принципе на месте узнать, какие им положены выплаты, какие льготы положены, и сразу же написать заявление? Да, конечно, они могут заранее проконсультироваться у нас, взять талон на устную консультацию, например, а также, взяв другой уже талон на подачу документов, пройти в окно к специалисту для подачи документов, если у них имеется с собой полный пакет документов. Также можно получить устную консультацию непосредственно через социальные сети, через сайт наш, Центр «Мои документы», либо же также через телеграм-канал, также это предоставлено. А где еще в Якутии работает Центр «Мои документы»? То есть офисы есть во всех улусах или только в городе Якутске? Во всех районах республики. То есть во всех районах республики Да. есть Центр «Мои Также документы»? у нас есть выездное обслуживание в удаленные места. Ну, вообще в целом предлагаю поговорить о работе, да, МФЦ «Мои документы». Какие услуги можно получить? Государственные муниципальные услуги предоставляются на базе Центра «Мои документы». Именно если говорить о многодетных семьях, как я сказала ранее, это оформление пособий, мер поддержки, таких как сертификаты, семья на второго ребенка, федеральный материнский капитал и распоряжение ими. Ну, а вообще, какие преимущества, да, вашего центра перед, например, порталом госуслуги? То есть почему вы работаете лучше? Почему стоит идти именно к вам, в Центр «Мои документы»? Как я сказала ранее, у нас имеется сектор пользовательского сопровождения, так как многие граждане затрудняются с подачей заявлений в электронной форме, либо же, возможно, у них имеются трудности с подтверждением, с идентификацией, либо же с регистрацией на портале. В таком случае они могут обратиться к нам, и наши специалисты им в этом помогут. Заранее проконсультируют по пакету документов, что необходимо предоставить. Соответственно, они уже подойдут подготовленными с полным пакетом во избежание доработок, либо же каких-либо отказов, и подадут заявление у нас. А вообще, кто чаще к вам обращается? Молодые, да, может быть, многодетные семьи или уже пожилые? То есть кому удобнее к вам обращаться? К нам обращаются все граждане, потому что мы предоставляем услуги не только по, например, социальным, да, каким-либо услугам, но и как такие услуги, как выдача паспорта, замена паспорта, регистрационными действиями с недвижимыми имуществами. Соответственно, к нам обращается обширное количество граждан. А можно ли обратиться по получению загранпаспорта к вам? Да, конечно, могут обратиться с заявлением к нам. Также, как я говорила ранее, предусмотрена электронная подача документов. Заявления могут также в секторе пользовательского сопровождения подать заявление на выдачу загранпаспорта старого, нового образца. Можно также в заявительном порядке через нас, через подачу документов. А может быть, на получение виз к вам можно обратиться? К сожалению, такие услуги мы не оказываем. Такие услуги Да. не оказываете. Ну что ж, Оксана Степановна, большое спасибо, что пришли к нам, ответили на наши вопросы, напомнили о работе центра, «Мои документы». Я думаю, что наши телезрители узнали для себя полезную информацию, обязательно перейдут к вам и получат для себя необходимую услугу. Пожалуйста. Я напомню, вы смотрели актуальное интервью. Оставайтесь на нашем канале.